Спасибо. Наши друзья из Екатеринбурга, Михаил Пальшин и Татьяна Соболева, известные всем как группа «Афганский блокнот». Привет, Москве! Привет, Волгоград! На душе всегда с теми, кто был на войне, кто стрелял, убивал или сам умирал. А теперь нам до боли обидно вдвойне. Те, кто выжил в огне, в медных трубах застрял. Все вокруг говорят, что война — это грязь, это грязные пятна истории стран. Да только кто нас избавит от страданий и мук? В душу раненых нас большой караван. Мы прошли по дорогам локальных войн, не объявленных, как сейчас говорят. Но горит наша память вечным огнем за всех тех, кто остался там. Третий тост наливаем и молча скорбим, пьем за тех, кто не смог дожить. И не надо слезу ронять в стакан, будьте тверже, ведь нам за них жить. Называть сыновей именами друзей, помогать седым матерям. Про отвагу и мужество наших парней эти песни поем мы вам. Афганская война, смешав в одном поверье и сидим. Но мы с тобой наденем ордена и будем духом мы едины. Афганистан нас вел в одну строку и больше не свернет от боли душу. Мы защищали все одну страну, но только боль воспоминаний души. Зачем стрелять маленьких парней, которым за спиной лишь 18? Зачем тревожить души матерей? Зачем судьбой своей нам сражаться? Афганистан нас вел в одну строку и больше не свернет от боли душу. Мы защищали все одну страну, но только боль воспоминаний души. Лишь воспоминания, непонятные, забытые и простые. Афганских брошенных волной непонимания, от непонятной никому тоски. Тоски по взрывам, по командам и по крикам, наполнившим везде госпиталя. Но ты запомни при последнем крике, нас примет только матушка земля. Афганистан нас вел в одну строку и больше не свернет от боли душу. Мы защищали все одну страну, но только боль воспоминаний души. Спасибо. А теперь мы хотим для вас исполнить песню, наверное, самую правдивую песню об Афганистане, потому что она была написана в 1985 году в городе Кандагаре во время моей службы. Итак, встречайте, земля Афгана. Словно расстрел и руки дрожат, жизнь улетает в голову. Я уцелел, но пули визжат, те, что летели в лоб. Мне не забыть их шальной рикошет, мне не забыть, кто упал. Мечтал я впустую так много лет, но все же не зря я мечтал. Так высоко мне до синих звезд, так далеко, что не влезть. Иду
Плыть по морю из грязи и слез на барке с названием «Лесь». Земля Афгана, широк простор полей, осыплю мины на головы людей очередями. Стреляет Василек, ведя душманов, прощальный марш поет. Все равно жить не стоит, пусть все к черту реки. Смерть вас всех успокоит, смерть вас всех усмирит. Жизнь дана, как передышка, все равно вам будет крышка. Приходит лето, и солнце близко ждет, так все мы знаем. Нас кто-то дома ждет, и что, родные, спокойно спать могли в Афганистане. Войны шурали, и пускай нет водки, и по бабам костя. Есть зато лишь решетка и святая трава. Выпил кружку, догнался и полетел над Афганистаном. И развлечения, парни султане поймут цель. Ты, бабая, опять не торопишься на курок нажать, а союз теряют. Ты патрона забот, но это скупой считают, то простой идиот. А придем мы на гражданку, не забудем ту афганку. Спасибо. А теперь я хочу пригласить на сцену моего брата Женя Барана. Жень, пожалуйста, выйди, спой с нами песню. Война нас не жалела, не щадила, парней безусых 18 лет. Да только вычеркнуть из памяти забыла всех тех друзей, кого сегодня рядом нет. Как молния озноб прошел по телу, там, где война, повсюду рядом смерть. Она дрожать заставила несмелых, а храбрым путь один — или жить, или умереть. Уроки мужества пришлось нам пережить, поставив на весы все самое святое, и чтобы Родина могла спокойно жить, как с детства нас учили в школе. Мы хотим сказать большое спасибо группе «Южный ветер» за ваше творчество. Жень, за твое. Аплодисменты «Южному ветру». Видите, Женя успевает с нами поиграть. Не забывай. Прошло много лет с начала войны, вернулись домой отчизны сыны. Мы помним всегда, кого с нами нет, за ночью бессонной встречаем рассвет. Души похоронка отправленного, и вернуться оттуда назад. Но твердой походкой героя войны шагают по жизни России сыны. Мы живы, братва, и теперь свои песни поем. Мы живы, братва, нам всем повезло, без них мы никогда не умрем. Пусть наша судьба, как дорога в горах, нелегка, но рядом друг и тверже в бою рука. На нашем счету много звезд и крестов, зато ты теперь всегда к бою готов. Мы все побывали в руках
лишь память и куча наград. И сердце тоскует у бывших солдат. Память друзей, кого уже нет, за чаркой лодки встречаем рассвет. Мы живы, братва, и теперь свои песни поем. Мы живы, братва, нам всем повезло, без них мы никогда не умрем. Пусть наша судьба, как дорога в горах, нелегка, но рядом друг и тверже в бою рука. Свои песни поем. Мы живы, братва, нам всем повезло, без них мы никогда не умрем. Пусть наша судьба, как дорога в горах, нелегка, но рядом друг и тверже в бою рука. Сегодня для вас выступала группа «Афганский блокнот» в городе Екатеринбург. Бас-гитара Татьяна Соболева. Соло-гитара, ритм-гитара Евгений Баранов. И наш художественный руководитель ветерана Афганистана Михаил Пальшин. Спасибо. Ну, мы тоже не можем идти с этой сцены, не поздравив группу, не поздравив ребят. И мы приготовили им такой небольшой сюрприз. Памятник. Не смейтесь, да? У нас в Екатеринбурге, афганцы многие знают, один из самых лучших памятников ветеранов Афганистана. Михалыч, возьми. Мы, правда, уменьшенную копию привезли. Хотели показать на телевизоре большую. Но вот солдат сидит согнувшись с автоматом. И для группы «Южный ветер», пусть она у них стоит, в репетиционной базе они смотрят и вспоминают нас. И еще пользуюсь правом друзей, правом группы «Афганский блокнот». Мы написали благодарственное письмо группе «Южный ветер». Выражаем глубокую благодарность за твердую жизненную позицию, за активную работу по увековечиванию памяти воинов-афганцев, за личный вклад в военно-патриотическое воспитание молодежи, за поднятие социального статуса ветеранов всех войн и умение дружить в традициях афганского боевого братства. Если мы подружились, это уже навсегда. Группа «Южный ветер». И сейчас я очень рада приветствовать виновников сегодняшнего торжества, группу «Южный ветер». Итак, секундочку, можете объявление сделать? Да. Значит, водитель машины Нива белая Р-321ОМ. Роман 321ОМ, белая Нива. Пожалуйста, вас милиция ожидает на входе. Это не прикол, серьезно говорю, там серьезный вопрос возник. На центральном входе, если есть здесь водитель, пожалуйста, подойдите. Р-321ОМ. Итак, еще раз. Художественный руководитель группы «Южный ветер». Кавалер красной звезды ветерана Афганистана Евгений Баранов. Клавишные Павел Сморпин. Бас-гитара Косолапов Николай. Поехали. И лидер-гитара Юрий Жуков. И, конечно, наши ударные инструменты. Ударный Игорь Средин.
осталось, не считаешь? Серая кукушка за рекой. Сколько жить осталось, не считаешь? Я прижался